Добрый день! Рада приветствовать вас на канале Просто Печи 59. Сейчас проведем краткий обзор на установку печи камина Бахта с конвектором Лира. Лира нужна, чтобы повысить мощность печи. На месте печи камина стояла кирпичная печь. Так это все выглядело в разобранном виде. Шлифовка конвектора. Начало монтажа дымохода с ремонтом прохода перекрытия. По желанию заказчика мы покрасили трубы в черный цвет, чтобы все выглядело красиво и эстетично. Произведен монтаж и термоизоляция двух проходных узлов через перекрытие первого и второго этажа и перекрытие второй этаж мансарда кровля. Термо- и гидроизоляция кровли производилась использованием силиконового мастер-флеша для наклонной кровли в цвет. Проведена контрольная протопка, даны рекомендации заказчику по дальнейшему использованию и эксплуатации отопительного прибора и дымохода. Фото счастливых заказчиков.